Я купил себе четкие из палочки, во, наконечники из с латунными вставками. такие вот, классная вещь. Да, накинас. Это для успокоения нервной системы. Привет, Владислав. как справиться такие я... помаленьку да не не хочу пахва поеву уже да ч ⁇ это он отвечает давай о чем, Мартинас? Да, Владислав. Хотя, про... хотя еврей, ну, украинец, да. Все очень хорошо, Алексей. Ясно, Аркинас. когда скоро. Хорошо, агент 007. Я ничего не понял, Мартинос. было не задел хей ты че Ясно, Гун. Не-не, насиделший. Не, не да, ген. Я скажу, что я кручу четкий. Бач, пятый глаз. все благодаря пятому глазу я начал их крутить. Ясно, Ген номер Не, Илья, не было такого. Покару колы скоро, через десять минут здесь. Привет, Майки. Что это Тесла? Скоро, ну... Ну, я понял. <laughs> я просто да, понял. Это тупый вопрос. Покору скоро бы. <laughs> Ты как батька приедет? Ты привет. батька приедет? Привет, телепат. Как дела? Майки помаленьку. То гривень отдав за то, чтобы побрили на Это помогла с видосами, с королами. Не про А ты о чем вообще? Миржан, привет. Успевай. Хочешь столбчик. Денис, давай 100 гривен. донатика, Хотя 50. И хоть столбчик. Я заспеваю. Три капки вот там. Там я номера карт опис. Я ответил, Миржан. Привет, белый горшок! Да, Мурат, я таки. Привет, Аллджи. Дела по маленько. купив сьогодні собі, хто не знає много, спиннеров. Я спінерний магнат. Че ты останавливаешь, ага. зараза? Зараза такая. В общем, я вообще крутой. Те сто сорок, те сто семьдесят. Естественно, тысяч долларов мается виду Привет, Олег. Як жизнь? Жесть тебя давно не было. Это что я думал? Мы з братом буває на філософські теми говоримо, много интересных е, тем піднімається, но я не знаю, чи он буде согласны. Е, делать подкасты с братом. Я думаю, много чего интересного можно Ну, Мне так кажется. Интересно, как это звучало со стороны в записи, как бы это все выглядело. Ясно, Олег. Ну сегодня, да, сегодня же рабочий день. Ну, я купил сегодня себе спиннеров. Разных. таких вот. Хотя зараза что-то не хочет крутиться. Так крутится получше. Ну цей классный, он тяжелый, такие прям мощный. Хороший Олег. Это очень плохо. Я, когда последний раз спину спалив, то у меня аллергическая реакция. Оли лучше не надо. Привет, Руслан. Э, аллергическая реакция пошла и якщо ну, в общем, аллергия, зуд был очень великий, пришлось и таблетки пил, и компрессы из ромашки делал, ужас. Я не знаю, семья, я таким никогда не пользовался. А, спиннер Оли, хорошо. Обязательно, Людмила. Ясно ли? ли Кто-то едет. Ясно, Вали. Заблокируемся человека. Да, так по полегче. Лали. Uh, Сегодня еще купил и термосумок с uh, мами Антон. Uh, я в том году с uh, псих вийшов вышел семь год провожал. Как думаешь, возьмут по ничине? Термосумки купили. И e, все, в принципе. Ну, то есть, сьогодні особо ничего не купляли. Вообще, идей, много что купить надо. E, Майше фиду про видео. Привет, Вася! Давно не бачились. А такая мова кондар. Стрижка. Да, постригся сьогодні. Налисо, бока вибрив. О! В ноль вообще. Бритва. И тут раз, у меня шрам, яма. Не знаю, что-то такие интересные Да, и четкий там тоже хорошо пригоживается. Вы думаете, что скуда я так хорошо четкий кручу? Да, видно, что белый такой. эксметанов сметана. У меня брат вообще на стрижет полностью голову, бри зайдок uh, не розказуй, откуда я? Планета Земля. Я думаю, достаточно. Uh. Uh. Далее. Он довольно ну, увесистый. Ну, не сильно, но около 80 килограмм. А рост примерно как Валейкум ассалям. Мафтуна. Хороший лес. А почему зары раки вообще? Почему кило раку? Сама будем идти в Чечене? Да. да, да. да. Э -э все, люди, я жену коров, жену гнат коров. Кино. Всем пока. Приходите в следующие мои будни. Трансляция. 800 гривен ведро. А у ведре сколько килограмм? Ну ладно, я потом спирай. Поспитаю, успеваю, будут гроши за донатчик, хорошо, за донаты, что ей поспеваем, все, понравится.